У вас там кто-то летает перед вами? Комар очевидно. Да, да. Комар, мух. мухи из американских мухи, да. биолабораторий. Вот правильно говорите. Это Этого специально правильно. их там разводите, чтобы на нас, на Россию отправить, да? Да, да, да. да, да. Чем вот, же правильно. мы вам так насолили? Я началь. Братья я начары. Я не хотел, а не Кто хотел? Мухи? Мухи а, да. Да вы все желания вы мух, мух исполняете. Я не исполняю, просто они исполняют. Ну вы же их специально такими в биолаборатории сделали. Я, ни, я ничего не делал. Это не, это не я. Ну, внезапно появились. Рафик ни в спорта. чем не виноват. Да? Как вас зовут? Эрдем зовут, а вас? Как-как? Эрдем. Да, давайте, чтобы я мог произнести. Эрдем. Эрдем. Да. А меня Степан Андреевич. Приятно познакомиться. Я надеюсь на это. Где живете, Рд? В Стамбуле, а вы. В Стамбуле? Да. Это который раньше имел название Константинополь. Восточный, так да, сказать, да, да, Восточный верно. Рим. Да, да, да. Зачем же вы выдали украинцам Томас, скажите мне? Ну, это же Турция, политика поддерживает Украину и Россию тоже. И Россию, и Украину. Как вы на двух стульях? Как вы на двух стульях? Вот это вот. вот. Лишь бы свой интерес соблюсти. Он хочет сесть на двух стульях. Ну, так и я об этом. А придется все-таки ну, выб да. выбирать какой-нибудь один стул. Ну, политика, походу. Вы не разбираетесь, отдам но... в политике, да? Я не разбираюсь, но я просто знаю, что они там творят просто. Но вы же гражданин Турции? Я... Да, из Турции. А откуда, откуда у вас такой хороший русский язык? В России учусь. Вы сейчас в России? Не, я сейчас в Стамбуле. А, а каникул, каникулы у вас, да? Да, да, да. Ну, у меня сегодня занятие. Просто у меня проблема была с визой, поэтому я опоздал чуть. 5 -5. Неужели Россиюшка создает проблемы с визами для турецких студентов? Ну, бывает иногда. А вам не надо визит. А нам? Да. Да, не, не, не спортивно, я бы сказал. Не спортивно. Ну да, должно быть просто. Ну конечно. А вы на кого учитесь? На стоматолога. Вы врач будущий? Хотя нет, ну стоматолог это ж так себе, это же не врач. Это знаете, как у нас тут говорят, нотариус не юрист, стоматолог не врач, да? Ну можно сказать, что... А, раб... да. а работать будете в Турции, наверное, да? Походу, да. А у нас в Россиюшке, поверьте, работы для стоматолога значительно больше. Ну, у меня брат стоматолог поездил. У, -м -м. у него свой кабинет, наверное, да. Ну, своя клиника. Даже целая клиника. Да. Вы из богатой турецкой семьи. Не богатый, просто он учил. А, а он в тоже в России учился. стоматологом? стал. Не, он в Бакучился. В Азербайджане. В Азербайджане. А вы выбрали какой город для обучения? Я не выбрал, после Российской Федерации отправили мне Подожди, Ну, вы же выбрали, в каком городе учиться? Я не выбрал, смотрите. Я сдал экзамен. Mm -hmm. Я на бюджете учусь. где где? На бюджете? Я... Да, на бюджете. Mm -hmm. Короче, когда я сдал экзамен по русскому языку, Российская Федерация отправила мне, в... ну, в Россию. Приглашение, ну, в приглашение направила. Да, приглашение. Вот. Я в Дагестане учусь. В Дагестане? Бюджет. Да, да. А. -а, -а. Ну так вы на Юге, в общем-то, недалеко от родины. Махачкала? Ну, может. можно, можно так сказать. Махачкала? Да, Махачкала. А скажите, а, вот в Дагестане какое отношение к русскоязычным людям, вот в Махачкале в самой? Хорошее. Хорошее? Да. Это хорошо. А скажите, вот? Да, они уважают, конечно. Уважают русских? Да. В Дагестане. Да. А что же они в армию не хотят идти в российскую? Они не хотят? Ну, дагестанцы, да. Я думаю, нет, даже они воюют. Не, они воюют, да. но это ж приходится их заставлять, а сами там пойти Россиюшку мать защ защитить не хотят. Ну, я думаю, это независимость, ну как. А вы бы хотели? Вы бы хотели вот э, российское гражданство? Представляете, такое молодое Я а уже... хочу, если честно. Ну так если в чем, чем проблема? Давайте хочу. мы вам организуем. Ну, Нет, я серьезно, от всего сердца. Ну, надо жениться или надо... После окончания университета же они дают ставлю. Ну, можно в армию пойти прямо сейчас. А вы не против, чтобы я получил? Конечно, я только за. Вы подписываете с нами контракт, служите и получаете. А я должен там, ну, короче, служить, да, в армии? Ну, да. Ну, у нас хорошие деньги платят. Я понимаю, что вы очень не бедный. Но тем не менее, деньги-то неплохие. Uh -huh. Правда, не знаю, почему-то последнее время, вот буквально неделю, как э, к нам пришел приказ э, из Министерства обороны о снижении контрактных выплат. Я все пытаюсь добиться от командования, ну, какого ж такого черта. Люди ж перестанут идти. Мне говорят, выполняй, да и все. Представьте, было 3 миллиона 100 тысяч, а сейчас 800 тысяч всего. Ну кто ж пойдет uh -huh. воевать за 800 тысяч? Никто. А вы сейчас с кем работаете? Я юристом в военкомате Белгородском работаю. Ну это я не разбираюсь, честно говоря. Но... Ну юрист, я юрист. Военный юрист. А, юрист. Военный юрист, а. юрист а. да. А. Да. Контракты а. подписываю с гражданами, отправляю их на войну. А, а тех, у, тех, у кого нет гражданства, оформляем контракт, гражданство и отправляем на войну. Деньги получают, да? ну деньгами, конечно. У нас же никто не нападал. Если бы на нас напали, то это. А одно. если у него нет то, короче образования? да какая ну разница? Образование, я имею в виду, что он вообще не умеет как пистолет держать. Так они ничего, пару спорта. недель в Кмб. Курс молодого бойца и вперед. За две недели любой человек с головой на плечах, а еще лучше без нее обучаться, держать автомат. Угу. Жить-то вот, ему так, все короче. равно, там неделю-две. Больше на фронте никто не живет. Ну, вот вы сказали, что дагестанцы не хотят, короче, в армию, да, правильно? Ну, так садись ко мне хотят. Да, а и. Им... Ну, как вам сказать? На самом деле никто особенно не хочет. Вот. Но русские живут беднее, беднее, особенно вот отдаленные регионы. Конечно, Москва, там Ленинград живут хорошо, а отдаленные регионы, там на Байкале, за Байкалье живут очень бедно. Сибири, может, и им это очень серьезные деньги, и они за деньги готовы рисковать жизнью. Угу. Мы этим пользуемся. Сначала мы сделали их жизнь невыносимой, ну, то есть сделали их бедными, а теперь, пользуя их бедность, отправляем их воевать за батюшку царя православного. Кстати, вот вы мусульманин же, наверное, да? Да. Или вы не вер... или вы не, не религиозный человек? Ну, я не так слишком религиозный, но я мусульманин. Ну, традиции мусульманской придерживаетесь. Да. А скажите, вот разве у меня вопрос возникает всегда, когда я подписываю контракт с людьми иной веры, особенно с мусульманами, у меня всегда мучает внутри себя вопрос, который я никогда не задаю, дабы не, не отпугнуть человека от подписания контракта, но он меня мучает. А разве с точки зрения Корана не харам воевать за интересы чужого царя на чужой земле? Ну, я просто знаю, что когда ты в пути Бога, короче, ты ж, ну, как можно объяснить? Ну, боги то у нас да. с вами разные. Ну для Бога просто ты должен воев ну, воевать. А и так, просто так, я думаю, это не может быть не харам, но может быть там написано, что неправильно. Вот. Ну то есть в принципе. Он... Есть, там в Коране, там есть харам, не харам. Правильно, неправильно, ты можешь быть как? -нибудь. Если хочешь, делай, если не хочешь, не делай. Но вы, можешь, бы, вы бы пошли воевать Выберите. за интересы да. российского государства э, на Украину. Этого не знаю, я точно не могу. Но если бы я, сказать. как представитель э, российской власти, а, как офицер э, Вооруженных сил Российской Федерации, ну, гипотетически, условно говоря, предложил вам. Э, я понимаю, что вы студент-стоматолог, никуда вы не пойдете, естественно. Но вдруг, да, вот оказалась ситуация, э, вам нужно срочно гражданство, я вам предлагаю. Вот контракт, вы служите в вооруженных силах. Mm -hmm. э, и, и Я э, делаю так, что вы получаете российское гражданство. Пошли бы воевать. Mm -hmm. Не знаю, это ничего не могу сказать, честно. Ну, родители же у меня есть, а они же там. Нет, я не о, не о ваших родителях, я о, ну, о вашей мотивации. Ну, если война там опасная была бы, вот, короче. Ну, у меня только что за окном прилет был. Ну, я думаю, да, может быть. Почему бы не Воевал? Может. За Россию. Несмотря на то, что э, э, Турция страна НАТО, вы гражданин страны НАТО, пошли бы воевать да за нет, Россию. Да нет, вообще тут при чем, не, не. не при чем. Из личных побуждений. Не, я, я живу в России, я поддерживаю Россию. Угу. Это как моя, моя вторая как страна. Вторая родина. Вот. Ну вот, да, вторая родина, да. Mm -hmm. Скажите, пожалуйста, Я вот... защищаю родину, просто так. Я же Это... вам только что объяснял, что было бы легче, если бы yeah. на нас кто-то напал, например, та же самая Украина. Мне бы было легче мотивировать новобранцев идти на войну. Но мне часто люди говорят, а какая, что мы пойдем, на нас никто не нападал. Это же мы на них напали. Какая же может быть защита да. Родины, если это мы на них напали? Ну да, это верно. Ну что же вы такое да. говорите? Какая же это закон? Защита Родины? А как вы думаете, как? Вы хотели, чтобы они напали первые? Или... Нет, я... Причем тут то, что я хотел? Я вашу мотивацию спрашиваю. Я вообще не хотел, чтобы И... эта война была, но она идет. Ну да, это да, Правильно. Я, я, понимаете, в чем дело? Я хоть и гражданин России, ой, забыл, как вас зовут. Эрдем. Эрдем. Э, эрдем. Да. я, я э, хоть и гражданин России, но этнически, по своему происхождению этническому, я украинец. Поэтому эта война мне не очень нравится, мягко говоря. А вы по нации, короче, получается, украинец? Да, но гражданин России. А вы ну, по-украински ну, по говорите? Ну, конечно, я же украинец. А, ну, разумеете, да, короче. Да, я разумею. А, а вы из какого города? Я же вам сказал, из белгорода, на границе с Украиной. Белгород, да? Да, это приграничный это вы, город. Там, ну, Харьков был короче, поэтому знаем, ну, чуть-чуть. Да, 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 это как раз рядом с Харьковом. Да, да, рядом с Харьковом. Меньше 80 километров. Да, да, да. Так вы были на Украине и в то же время поддерживаете нас, Россию, да? Я до войны просто был в Украине. Просто так а чтобы, какие, ну, как, как вы думаете, какие причины? причины вот почему э, началась эта война? Ну, из-за Украины, я так думаю. Ну почему? Что? Потому что, что ну, причина была то, что Украина хочет. Ну, Украина, короче, хотела, чтобы чтобы они, ну, они тоже были в НАТО. Но Турция же в НАТО мы же на Турцию не напали. Да. Ну, Россия, может быть, что-то. Не хотелось, чтобы вот эти оружия, чтобы они поставили границы Украины. Ну так ну, пока, пока, пока мы не начали эту войну, никто ничего не поставлял. У них было 500. Ну, может быть, по... ну, А вот как вот мы начали войну, так они и поставили. Ну, в смысле, вы, НАТО. Ну, в Турции, например, вот вставляют. Да, НАТО а этого не поставляли. Да, Правильно. Вот пока мы не начали войну, НАТО ничего не поставляло. Россия не хотела, чтобы НАТО поставляло. Начала войну, и НАТО начала поставлять. Где ж тут логика-то, да. РДМ? Ну вот, я не думаю, что люди правы или нет. Ну, люди там, тут причем вообще да, государство. Ну, Зеленский, ну как, вот, мне не нравится очень. Ну, а Путин? Путин а, нравится? А люди, Путин нравится. Угу. А люди украинские там, которые там живут. Ну мне нравится русский, тоже мне нравится украинский тоже. А скажите, люди, а скажите, вот не достаточно ли основания для нас было, что многим в России, ну вот как вам, например, не нравится Зеленский? Достаточно ли это основания, чтобы начинать войну? Я думаю, нет. Не, тогда не ловлю вашей логики. Вы же студент-медик. Логика должна угу. быть вашим коньком. Ну это не знаю. Хорошо, а что вы в Харькове делали? Отдыхал. Вы жили в Белгороде, но отдыхали в Харькове? Не, я просто в Харькове был. В Белгороде не был. Это еще до того, как я... вы стали студентом? До, до войны, до войны. А студентом вы стали во время войны? Не, я вообще не студент, я просто там хотел поехать. Нет, сейчас вы студент в Дагестане учитесь? Да, да, да. Недавно стали студентом, да? Два года назад. Два года. А в Харьков ездили отдыхать, да? Да, ну просто хотел посмотреть, ну что там. У меня там друг был, короче. А был почему поехал? был убили? А? Почему был погиб? Кто был погиб? Ну, друг, который был в Харькове. Nee, он просто был в Харькове, я просто хотел поехать к нему uh -huh. до войны. Он не появился. Просто хотел поехать, и поехал там. Нормально, красивый город, чистый город вообще. Uh -huh. И обратно приехал в Турцию. Я понял. А теперь Харьков мы бомбим каждый день. Не знаю уж, жив ли ваш друг, честно скажу. Не, nee, он уже в Турции. А, он турок сам, он да? Он турок был. Он турок был. Не остался в Харькове. Не-не-не. сразу они приехали. Ну, тебе вот ему повезло. Ну, дядя ну, вообще до войны там был. во время. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну ладно, значит, что ж, сначала мы закончим с Украиной, потом переключимся на Молдову, потом на Азербайджан, Казахстан. Ну, а потом мы к вам придем. А что вы будете делать? Ну, что делала Российская империя. То да и мы будем. Ну, Османская империя тоже много чего делала. Ну, вот возобновим, а? так сказать, тесные связи между Османской и Российской империями. Где ну, была да. точка, точка соприкосновения? Это Южная Украина, Крым, Кавказ. Крым. А как вы думаете, Крым... Чай? В смысле, мы сейчас в Крыму хозяева. Какие вопросы? Это понятно. Ну, я просто по-человечески, не по государству, ну просто как, как человек, я спрашиваю просто. Чей я отношусь к этому очень просто: если ты что-то у кого-то украл или отобрал, оно не перестает быть ворованной вещью. Угу. Понимаете, ну, мой... Если, понимаете, короче, мой ответ? Татары говорят, что это, короче, наша земля. Татары говорят, что Крым – это Украина. Меджалист ну, да. крымско-татарского народа э, говорит, что это Украина. Официально об да. этом заявляет. Поэтому у нас в стране он объявлен, объявлен экстремистской организацией. Угу. Но ну, в России я имею в виду. Я еще раз повторяю. Если ты что-то украл или отобрал у кого-нибудь, если ты что-то украл или отобрал у кого-нибудь, оно твоим не становится. И с точки зрения уголовного закона, это я вам как юрист говорю, краденная вещь не меняет собственника, она остается краденной. Даже если вор думает, что это теперь его. Да. Она все равно остается краденной вещью. И по-человечески я к этому отношусь так. Но как представитель России я должен чтить Конституцию Российской Федерации, хотя с другой стороны в нее несли, внесли 206 поправок при наличии меньше 200 статей даже не знаю, что вам сказать. Ну вам удачи, у вас тоже сложная, короче, положение. Ну знаете, меня радует ваш настрой, что вы готовы сломя голову идти воевать за чужую страну. Меня это радует. Ну почему бы нет, если вот я врачи, если вот враги, короче, если они нападают, то... Так И я же мы... вам еще раз говорю, на нас же вроде никто не напал, это же мы напали. Ну я говорю, что если они нападут. А как они могут напасть, если уже мы напали? Я не говорю именно Украина. Ну, вообще вот, я. А в... если Турция нападет на Россию, за кого будете Это воевать? Это не знаю, уже не знаю. За кого будете я воевать? Договор сделаю. Хорошо, да. если Россия нападет на Турцию, за кого будете воевать? Никого. Не, не То есть за Россию вы готовы воевать, а за Турцию не готовы. Очень ну, интересно. Турция тоже моя родина. Я, а я завтра позвоню э, Риджепу э, Эрдогану. На вас нажалуюсь. Ну, меня, а что делать? У да меня я есть его телефон. Я, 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 думаю, что, я думаю, сразу. что клинику он у вашего брата отберет. Национализирует. Я, я договор сделаю сразу. Вот, а вы придете ко мне, сделаете договор и, так сказать, в российскую армию. Согласны? Ну. Смотрите, как мы, с вами, как мы с вами легко и хорошо договорились-то. Вы практически уже имеете российское гражданство, с чем я вас и поздравляю. Да нет, я еще молодой. Сколько же вам лет? Вы же студент второго курса. Мне 22. Да. Ну, уже совершеннолетний. У вас э, семья есть? Жена, дети? Ну, не... Почему? На мой взгляд, я найду кого-нибудь сразу. Жениться буду потом. Я, ну, я же пока учусь. Ну, 22. А у вас сколько жен будет? Одна, две, три? Сколько по закону разрешено? Атман. Сколько по закону э, в Турции по разрешено? Э, по светским законам в Турции э, нельзя больше одной жены иметь, да? Да. Спасибо, я буду знать. Просто в некоторых мусульманских а, странах... А в исламе много... Ну, да, как в некоторых мусульманских как странах можно иметь несколько жен. Да. Но я это, я думаю, что неправильно. Но кто хочет... Вот так и делают. Что делать? Я не, я не лезу в вашу религию, с огромным уважением к ней отношусь и абсолютно не пытаюсь не осуждать. Я просто, ну, в этой теме я просто как... Мне интересно, как они одновременно любят ее и другую тоже. Ну, это как... Ну, я думаю, что не получается так одновременно. Ну ладно, жду вас в своем команде у себя, приезжайте. Если что, я скажу вам. Да, скажите, разговаривал с подполковником Бондаренко Степаном Андреевичем. На, К, на КПП вас пропустят. Хорошо. А вы где то Где В где? Белгороде, в городском военкомате. А, в Белгороде, да, да, да что а. Что же вы, что, вы так, да. Что же вы так? А, все, все, все. Помню. Все, скажите Ладно. на КПП, э, сержанту? Що ви к подполковнику Бондаренко Степану Андрійовичу і вас пропустять. Mm -hmm. Давайте. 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 Вам удачі. В підвал тебя пропустять, як только услышав, що так Степан Андрійович Бондаренко. Я не, я не розумію, що в нього в голові. Чесно кажучи. Зовсім не розумію, що в нього в голові.